Кошмар. Блогер по России. Слава России. Да ты уже говорил в составе Украины, помнишь? О, ты, блин, на Я уже вижу, что ты коллаборант. Это понятное дело. Какая российская организация выступала посредником? На украинский, газа будь ласка. Я Та хочу чуть твою украинскую да, сведомость. Да. Ну ну подожди, чмошник, у мене написано російською, я тобі читаю російською. То що, перекладати а. тобі, чи що? Ладно, ну ти там хоть обозначу, що это читаєш російською. Читаю. организацию. Ти... Яка російська організація виступала посередником при продажі газу в Україні, починаючи з 2005 року. И стала причиной Пос, крупных коррупционных коррупцион. скандалов. Да. Может быть Азербайджан? Четыре варианта ответа. Организация Нет. российская. Роснефть, Росукорэнерго, Интерраоэс, Транснефть. Может Транснефть? Неправильно. Нет. Росукорэнерго. Укр... Ну, мне кажется, два. И Роснефть. И этот, и Укрнефть, ну потому ты что прогрел. из Роснефти Укры передавали, уже чтобы для транзита. Ты програв. Расскажи, что ты тут робишь в четверлице? Я тебе могу рассказать, как уголь добывается на Донбассе и продав... працевал, продавался кто? по 11 тысяч гривен працевал. в Украине в 2014, 2015, 2016 роте Это уже прошло. Давай сегодня. А до этого, а до этого он дешевле намного, в 10 раз стоил. И а украинцы, сегодня. которые в Сумах жили, которые там на побережье Азовском жили, им возили люди уголь уголь возили и зарабатывали на этом деньги ну, и добр, тем людям то было хорошо, что уголек был дешевый и его привозили. А что ты дивишься в минуле? давай в будущее. Сейчас подожди, у нас тут авария, бутылки сбились. Кошмар. Скажи а мне, как это... ты думаешь, как Россия будет жить в будущем? В будущем? Когда мы вас Вид БРИКС, вы валюта, слухай, вы БРИКС, наполовину. Ну то получается я правильный, укра... я правильный, я правильный украинец. Россия России знищить. Нет, я. Так ты же сказал, Тут, в смотри в чем суть, смотри в чем суть, в том что когда ты брат по духу. Ты нормально всю дорогу будешь переть, понимаешь? А, а когда ты вот такая шляпа... Что такое дух? По духу, По дух. духу. Деколонизация. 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 Фантомас, два коллаборанта. И будем тебя фантомасом называть. Да, добрый. Фантомас. Вы коллаборанты? Да зачем? Сильно громко, да. чтобы он не что, что такое коллаборант? Коллаборант. А ты американский коллаборант. Ты, да страну я спитал, продал за год копеек. Да ты знаешь, Границы что это означает? даже закрыли. Что это слово означает? Ну, пособник врагу. Лучше с Россией быть, чем <laughs> с американцами. Ну ты дурный, капец. Гаранты вашей безпеки. Безпеки гаранты. Послушай. У тебя ну, бензин есть? Э, перепады, перепады, я тебе ну, отвечаю. Так? Ну, наверное, так? наверное, НПЗшки все-таки попадаются, горят. Ну, получается, неправильные вы сделали выясновки. Я езжу, слушай, из Тореза в Горловку. И ну. Тореза в Горловку езжу, сколько, ну, как и до Донецка, короче, сколько, 70. Короче, 70 километров у меня в Торезе в тылах стоит, короче, 72 рубля на параллели. А в этом в горловке, прикинь, 95 й сотка, блядь. Mm. Сотка на 30 рублей дороже. Слышь, Путин зарубил такую политику. Россия,